What is happiness for you? Вот дом. Вот дом. Который построил Джек. Это пшеница, которая в темном чулане. В доме, который построил Джек. А это синица. Хитрая птица-синица, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это кот, который пугает и ловит. Которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. Это пес без хвоста. А это пес без хвоста, который треплет. За шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это корова безрогая, легнувшая старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это коровница строгая, которая доит корову безрогую, лягнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме которой построил Джек. А это ленивый пастух, который бронится с коровницей строгой, которая доит корову безрогую, лягнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме которой построил Джек. А это два петуха, которые будет того пастуха, который бронится с коровницей строгою, которая доит корову безрогую, легнувшую на старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, которым построил Джек. А давайте теперь...